Нині в другій міськлікарні лікуються майже півсотні поранених бійців. Переважно такі пацієнти перебувають у відділенні політравм, неврологічному, терапевтичному та пульмонологічному відділеннях. Тут вони забезпечені лікуванням в рамках бюджетного фінансування, яке, за словами керівництва лікарні, не покриває головних потреб хворих. Тому допомогу від волонтерських організацій завжди сприймають позитивно. Так нещодавно силами активістів була вирішена чергова проблема нестачі медикаментів для потреб бійців. Здесь нам пошел навстречу украинский фонд. Они помогли нам приобретение медикаментов на общую сумму 20 тысяч гривен. Это 120 наименований медикаментов разных, поскольку очень различная проблема медицинская. В основном это антибактериальные препараты разного спектра действия, это обезболивающие, это препараты, защищающие слизистую желудку, потому что есть очень много проблем по желудочно-кишечному тракту, это проблемы по лечению позвоночника, потому что тоже много таких пациентов. И в общем это составило 120 наименований. За інформацією керівництва лікарні, з часу проведення антитерористичної операції в стінах тисячки пройшли лікування майже 300 бійців. Увесь цей час велику допомогу надавали їм волонтери нашого міста. Мы находимся в постоянном контакте с городскими больницами, в которых проходит лечение наши военнослужащие, которые получили или ранения, или увечья в связи с боевыми действиями на востоке Украины. И, конечно же, если возникают какие-то острые моменты, мы попытаемся очень оперативно реагировать, потому что, как понимаем, прекрасно, что это наши люди, и они невиновны в том, что они получили травмы на фронте. Но я хочу сказать, что ни одна квалифицированная медицинская помощь, ни одна помощь медицинскими препаратами не заменит ребятам здоровье. Надо уходить и надо, надо уходить от военного конфликта, и надо как можно быстрее устанавливать мир, поскольку мы здесь уже боремся с последствиями этого всего.